Я всех приветствую, кто смотрит мои видео. Никогда не думал, что я стану блогером в Ютубе и буду рассказывать про машину, но АвтоВАЗ просто вынуждает рассказать про свое творение. Я много снимал видео про течь. Мне ее замывали 3 раза, я ее протягивал. То есть картер я протягивал по периметру, и у меня все равно вот это вот течь. Вот отказываются признавать, замывают, посылают. Вот, то есть вот это вот так выглядит. 13 марта, вернее 6 марта поеду снова показывать. Вот. Так все это выглядит. Потом стучит у меня подвеска именно на гребенке. Я сейчас все усматривал, шатал, вроде все в норме. Это не суппорта, потому что у меня они вроде как более-менее плотно сидят. Ничего сильно не должно стучать. Вот. Подозреваю я на стабилизатор поперечной устойчивости. Сейчас, если получится, покажу. Вот, видите? И он задевает. Вот. Сейчас. Вот. Вот видите, вот. Здесь вот он задевает за корпус. И вот он, видно, что он ушел в сторону, сюда направо, если смотреть. Вот и на гребенке он тарабанит по корпусу. Вот такая вещь. Так, все остальное вроде в норме, нигде ни люфтов, ничего нет. У машины пробег сейчас 13 тысяч. Это вот так вот выглядит. Вот, потеет также клапанная крышка. Сейчас покажем. Вот отсюда будет видно или нет. Вот видите, вот потение хорошее. И вот здесь вот тоже потеет. Здесь сейчас немножко темно, но вот здесь вот прям хорошо видно то, что двигателю не очень хорошо, так скажем. Вот. Еще была замена датчика педали тормоза. Вот он. Уже 3-й раз. 3 раза у меня не грели сапоги. Несколько раз ко мне чуть не приезжали в попу. Потому что при торможении люди не видят то, что я торможу. Приходилось зажигать огни или аварийка показывает то, что я останавливаюсь. И вот даже я нажимаю его, у него ход не свободный. Его подклинивает в 2 местах. В начале и в середине. Вот его забыл мастер у меня в машине. Поэтому он у меня в руках. Вот горят габариты. Выключаю габариты. Нажал на педаль тормоз. Пустил, нажал, отпустил. Нажал, держу. Нету. Включил габариты. Нажимаю на педаль. Вот, появились. Вот они горят. Сейчас держу педаль. Отпускаю. Нажимаю. Нету. Нажимаю. Нажимаю. Включил габариты. Вот загорелись. Вот горят тормоза. Отпускаю педаль. Нажимаю. Есть. Нажимаю. Есть. Нажимаю. Есть. Нажимаю. Есть. Включил свет. Сейчас все работает. Подождем. Сейчас заработало. И вот так вот то есть, то нету.